Родился в городе Запорожье, учился там же, потом это самое, пошел на срочную службу в армию. После срочки, можно сказать, практически сразу женился. Работал в ЖЭКе сантехником. За это время заочно закончил строительный техникум. В семнадцатом году, в ноябре месяце, я пошел на контракт на Насгвардию. У меня звание младший сержант, должность командир отделения связи. 15 декабря 21 года мы выехали на очередную ротацию в город Мариуполь непосредственно в село Виноградное на блокпост. Там же 24 февраля 22 года мы, как говорится, и встретили нападение на нашу страну. 24 утром были слышны взрывы и видны э, вертолеты, которые начали обстрел Пионерского. До 28 числа мы находились на блокпосту, уже, уже были постепенно обстрелы и взрывы все ближе и ближе. Нам был дан приказ оставить блокпост и перемещаться в сам город Мариуполь. Это, с одной стороны, и спасло нам жизнь, потому что, когда мы уходили с блокпоста, я как раз находился в крайней машине. Уезжали мы в спешном порядке, и когда отъехали от блокпоста, я выглянул в окно и уже увидел, что снаряды ложатся ровно в блокпост. Со второй половины апреля мы уже зашли непосредственно на завод «Азовсталь». Была доведена информация о том, что мы в плотном кольце, город. Враг нас все время сдавливал, чтобы загнать на «Азовсталь». Поддерживали каждый друг друга, потому что ну, у многих было уже такое упадническое настроение. Были даже случаи, скажем так, самострелов, потому что люди просто уже психологически не выдерживали. 15 мая старший по Мариуполю собрал нас, допустим, на нашей позиции, где мы были, объявил приказ президента Владимира Зеленского о том, что мы сдаемся в плен для того, чтобы сохранить жизнь. Первая мысль о том, что я всегда я останусь жить. Нас направили в Донецкую область Еленовка. Придерживались правил поведения, но, конечно, по лицам было видно пренебрежение. Периодически проводились досмотры помещений, как они называли. А на самом деле они просто под этой личиной отбирали последнее: отбирали форму нашу для того, чтобы переодевать своих военных и засылать ДРГ на нашу территорию. С 18 мая по 15 июня я находился на Еленовке. Там, да, там с питанием было ну, просто отвратительно. Очень большие были перерывы между приемами пищи. То есть где-то ну, 12-13, а то и 14 часов. Порции настолько мизерные, что просто-напросто, ну ее, чтобы употребить хватало буквально, может, секунд. 2-3 ложки юшки какой-то. И если там листочек капусточки какой-то будет плавать, то это в лучшем случае. Были также проблемы с питьевой водой. Ее вообще не было. Была какая привозная вода, но мы узнали, да, ну и по запаху было понятно что они просто, видать, подъезжали к какой-то речке или к водоему, пожарной машиной насосом закачивали и привозили нам, заливали им костя для того, чтобы мы пили. Очень много падали в обморок от недоедания. Люди сутками спали. Пошел, как говорится, на прием пищи и опять пришел, опять спишь для того, чтобы сэкономить энергию. 15 июня нас перевезли в Луганскую область, Свердловский район. Условия были получше. Во-первых, раз в неделю обязательно баня, постельная, все это выдалось нам на Еленовке, допустим, нам мы спали вообще на полу. В двухэтажном бараке было 600 человек. Людям приходилось спать и, и это самое в коридорах и на лестничной клетке. А тут, ну, скажем так, да, условия получше были. В конце июля или в августе администрация выделила телевизор нам на барак. Ну, а там, опять же, там одни российские новости. Но все равно мы как бы фильтровали эти новости. Они говорят о том, что их войска заняли более выгодные позиции. То есть, значит, наши жмут их. Морально было Тяжеловато в плане того, что я не знал ничего о своей семье, о своих родных. На Завстале мне всего лишь удалось отправить сообщение, а именно телефонный разговор это был еще в городе, ну, когда мы были в городе, 27 или 26 марта созвонился с женой. Просто сказали сразу на выход с вещами. Что самое интересное, назвали только мою фамилию вот с нашего отделения. Закралась такая мысль, что обмен. Завязали глаза скотчем, приехали машины, нас погрузили. Для комфортного переезда там можно находиться ну четверым, а нас туда загоняли по 12 человек. Снаружи услышали Звуки самолетов, вертолетов и поняли, что прибыли где-то к взлетной полосе. Получается где-то час перелета. Когда пересадили в автобусы, тогда уже больше, еще более увереннее стали. Как только колонна остановилась, нам разрешили снять повязки. И уже тогда вот в окно увидел, что мы находились в Белгородской области. Добрый вечер, Добрый вечер, вам. Облегчение, радость в том, что вернулся на свою родную землю. Вручили рюкзак, в котором находилась одежда, плюс принадлежности гигиенические. Мы приняли душ, переоделись и там же нам выдали уже телефоны и каждому карточку с номером. Я вернулся 25 июня, поговорил с женой, но так как было уже поздно, хотел и с сыном поговорить по телефону, но он уже после работы был сильно уставший и спал. Утром опять же я созвонился с женой, но тоже не застал сына дома, так как он был ну, уже ушел на работу. И буквально через час меня набирает жена и сообщает о том, что сына по дороге на работу работники ТЦК забрали в военкомат. В тот же день он был отправлен в Черкасское на полигон. Посмотрим, дадут ли мне возможность продолжать службу по здоровью. Ну, может быть, допустим, не в качестве военного на, на нулевой линии, но могу, допустим, как инструктор показать то, чему научился там, в Мариуполе. Конечно, какие-то прогнозы делать трудно, но все-таки я уверен, что правда будет за нами.